У 60-х роках ХХ століття цю проблему лікарі називали патологічним станом і пояснювали її мінімальними розладами функції мозку. У 80-х роках надмірну рухову активність стали відносити до самостійних захворювань, назвавши синдромом дефіциту уваги з гіперактивністю. Що робити, якщо вашій дитині поставили ось такий діагноз? Запитаємо в експерта. Сьогодні на в гостях нейропсихолог Олена Яковенка, Яковенко, доброго ранку вам, Олена. Добро дякуємо, що ви сьогодні з нами. Ми сьогодні хотіли б поговорити з вами про гіперактивних дітей, про ось цю прояви цієї гіперактивності, тому що ну, взагалі, як її зрозуміти? Чи це абсолютно нормально дитина себе веде? Чи дійсно вона має якісь проблеми? Отож, перше питання: які є основні отакі прояви гіперактивності? В первую очередь родителям нужно обратить внимание на такой штрих в характеристики. Есть такое слово "постоянно". Ребенок постоянно находится в возбуждении. Ребенок постоянно находится в движении. Ребенок постоянно требует внимания. Вот это первый Ну, понятно, что когда он спит, и то они умудряются во время, э, да, во время сна ночного э, перелезть к маме, все время держаться за маму. То есть ребенок в постоянном возбуждении. Почему именно на это слово я хочу обратить внимание? То есть ребенок находится в таком стабильно э, возбужденном состоянии. Это не случайно, не ситуативно. Пришли гости, и он возбудился, бегает, прыгает. А, например, нет гостей, утречком поспал, встал, и может 40 минут сидеть тихонечко и играться. Это нормально? Это нормальное а -а -а. состояние перевозбуждения. А вот именно гиперактивный ребенок, у которого как следствие гиперактивность, как следствие микромозговой дисфункции, именно вот это постоянство всех проявлений. Угу. Я, вы знаете, ну, помечал, когда дитина стоит, дети все разом стоят, а дитя и так руками, и так, да, и Да, он находится Постоянно в постоянном Я на Да, в постоянному mm -hmm. добре. Які причини взагалі ось цієї проблеми? Чому? Якщо там ви кажете, просто ну, перезбудився так, коли там прийшли гості чи бабуся там приїхала, і так далі, це щось таке. А, а тут постійно. Чего причина вообще? хвороба, Чурова, це а... просто вот такие станы. Нет, на самом деле вы правильно в самом начале сказали, это минимальная мозговая дисфункция а, как следствие каких-то проблем, например, или внутриутробного угу. а, периода а, роста ребенка, или послеродового какого-то процесса, или какой-то, может быть, например, травмы. То есть у ребенка есть определенные... Процесс, ну, у нас у всех процесс возбуждения и торможения. Mm -hmm. Вот у них как раз возбуждение преобладает над торможением. И э, ребенок не может успокоиться, он устает от этого возбуждения, mm -hmm. он устает от этого движения, а он может и секундунат. он еще больше от этого возбуждается. Mm -hmm. То есть это на самом деле, э, можно так сказать, органическое поражение мозга. Минимальное, но это органическое поражение мозга. Насколько это проблемой? Вообще, конечно, родители должны задумываться, и чем раньше они начнут заниматься этой проблемой, тем больше шансов ребенку где-то приблизительно к годам 9-12 более-менее стабилизировать свое состояние. Это деятельность центральной нервной системы. То есть ребенок не в состоянии справиться с возбуждением, с какими-то стимулами, которые вокруг него. И он вот так, таким образом реагирует. Но может быть какие-то, я не знаю, побичные, знаю, наследки? Могут быть. Быть. К сожалению, на сегодняшний день мы очень часто констатируем факт, что на фоне гиперактивности развивается эписиндром, то есть Сейчас легкие означает. такие легкие, кратковременные судорожные такие состояния, которые mm -hmm. мы называем абсанцы то есть несколько секунд. Ну, во всяком случае, этим нужно заниматься. То есть ребенку будет хуже, он будет более агрессивен, если он, например, пойдет в школу. Он в подростковом возрасте будет больше утомляться, он не в состоянии э, справиться с какой-то задачей, например, mm -hmm. то есть учебными процессами. Однозначно ребенком надо заниматься, если у него на самом деле настоящая клиническая картина гиперактивности. Доброе. Когда потребно, от как вы значите, чем самому заниматься, че все ж таки варто уже идти до специалиста? Ну, в первую очередь нужно понимать что если на самом деле ребенок постоянно находится в таком возбуждении, и самое главное для родителей критерий ⁇ это у него еще достаточно беспокойный ночной сон, mm -hmm. то все-таки нужно обращаться к неврологу. Угу. Это прямая работа невролога. Как правило, врач предлагает сделать электроэнцефалограмму, тогда видно, насколько обширны или объемны эти масштабы возбуждения. И дальше уже заниматься тем, чтобы помочь ребенку вырасти, под, укрепить центральную нервную систему. Что лекарь будет делать? Это нужно будет, я не знаю, какие-то леки принимать? Или нужно будет, я не знаю, психологом говорить? Как вообще это лекуется вот, ну, на таком уровне, на профессиональном уровне? Ну, мы сейчас не будем говорить о том, какую э, тактику выберет врач. Ну, но вместе разумею, с тем так. это должно быть в комплексе. Это а -а -а. должен заниматься врач, а -а -а. этим должны заниматься родители, потому что очень ценен лечебный режим дня, а -а -а. куда включается полноценный сон не после 10 или после 11, а именно своевременный, куда включены, например, уменьшение просмотра телевизоров и любых электронных носителей, то есть гаджетов. А -а -а. Вот, да. Сбалансированное питание, потому что если ребенок получает очень много углеводов, то есть каких-то конфет, сладостей, соответственно, еще больше будет возбуждаться со своей и так слабой центральной нервной системой. Поэтому, в принципе, здесь нужно в комплексе подбирать программу. И однозначно, если вкладывать в этот процесс, однозначно будет результат. Однозначно. Доброе. Давайте тогда, может, вы какие-то конкретные... Методи, що робити батькам, тому що, ну, що має робити лікар, ви вже сказали, лікар сам має подивитися на цю ситуацію. Він має визначити, що потрібно саме цій дитині, так? Як, як потрібно чи лікувати там, чи як з нею працювати? Що робити саме батькам? По-перше, давайте отак от само початку. От е, е, конкретно, як визначити, чи гіперактивна дитина, чи це в просто? Очередь, нужно на в першу чергу, потрібно подивитися на рібінка в більш ранньому віці. тобто молодим мамам, які недавно родили своїх младенців, можна скрити, щоб у рібінка не була синдромичів. Нарушений. То есть, когда ребенок возбужден, он ручки, ножки, ножки, ручки он не справляется с тем, что с он постоянно руками. находится в движении. Uh -huh. Это уже видно в два, в три месяца. Это видно даже в полтора месяца. Uh -huh. Это уже особо хорошо выражено в 5-7 месяцев. То есть на это нужно обращать внимание А в каком вид? В каком Следующий... вице треба свертаться? Когда я уже бачу такие проблемы? Когда специальности... мама видит, что у ребенка значительно нарушен сон, а младенец очень часто говорит: а у нас с рождения не спал ребенок, младенец должен спать много спать дорогая. и достаточно быть да он может возбуждаться как комплекс uh -huh. оживления но это не должно быть утомительно для него uh -huh. тем более если мы говорим уже дальше после года когда ребенок начинает двигаться уже ходить и он без конца падает он без конца бегает то есть видно что ребенок uh -huh. возбужден в первую очередь нужно смотреть на ночной сон, то есть okay. ночной сон должен быть стабильным. Что делать родителям? Далее. Я всегда рекомендую в первую очередь организовать вокруг ребенка благополучный социум и лечебный режим дня. То есть не возбуждение, крики и какие-то такие э, жесткие меры наказания, а очень стабильное поведение взрослых даже в ситуации, когда, например, нужно ребенка в чем-то ограничить, uh -huh. и обязательно лечебный режим дня. То есть ребенок как минимум до 7 лет должен ложиться в зимнее время в половину девятого спать, uh -huh. а в летнее время в половину десятого. Это только для гиперактивности или для всех? Для всех детей. Это лекарство для нервной системы. А так как сейчас дети смотрят очень много телевизора, очень много всевозможных, как мы говорили, электронных носителей, когда это все возбуждает кору мозга. И, естественно, плюс к этому он еще поздно ложится спать, плюс к этому он еще много э, мотается, носится, ест какие-то сладости, конечно же. Центральная нервная система слабенькая, ей тоже нужно расти. Угу. Это, кстати, единственный детский орган, который мы получаем. Все остальные органы они маленькие, но они выполняют стопроцентную свою функцию. Угу. А центральной нервной системе нужно расти, ей нужен сон, ей не нужен точно. отдых. То есть как угу. как и ребенку. Угу. Вот эта проблема центральной нервной системы. Окей. Если а, дитина много рухается, если мы видим, что она не справляется с своими ну, рухами и так далее. В первую далее. очередь лечебный режим дня. Так. Это скорая помощь. Далее, батьки могут спокойно себя вести, сами быть меньше гиперактивными. Да, так? эти дети <laughs> могут вылечить и родителей. <laughs> и обмежить их доступ до гаджетов, гаджетов до гаджетов, телевизора, да. мультфильмов и, и так далее. убрать сладости. Я иногда предлагаю Собственно, родителям, попробуйте, например, на две недели убрать все электронные носители, Класть ребенка спать в половину девятого и минимизировать поступление сладости. Лучше мед, лучше такие естественные mm -hmm. вещи. Mm -hmm. И вы увидите, какой ребенок будет через две недели. Mm -hmm. Ну, конечно, если уже запустили так, достаточно серьезно, то дуже сложно забрать, будут какие-то гаджеты. Ну, э, чи... в первую очередь, нужно взрослым организовать. Так, так легче. ]ですね. Ребенок, который все время находится в движении, ему проще поиграться чем-то, и он не трогает родителей. Но mm -hmm. mm -hmm. мы знаем, что это приводит до таких... Досить серьезных проблем, если это запускать и этим не заниматься. Так я понимаю. Да, вы знаете, очень много видов гиперактивности. От педагогической запущенности, когда ребенок просто не обучен, до серьезных, тяжелых клинических проявлений, которые называются уже заболеваниями аутоиммунной системы. Угу. Я в свое время проводила когда-то вебинар-семинар для Украины в Министерстве образования, угу. в зале коллегии. Мы проводили эту прямую трансляцию. Он до сих пор есть на сайте, так что заинтересовавшиеся родители смогут посмотреть Это, і прослушать весь семінар, я там все подробно объясняю по гіперактивності. Угу. Угу. Тобто, ми, ну, є ми зможем, в інтернеті, що да, ми зможемо буде... да, зможем зробити. -то Тоді я ссылку. думаю, що ми можемо пообіцяти нашим глядачам, що да. в наших соцмережах, в наших групах в соцмережах, ранку надії ми обов'язково викладемо ось цей вебінар да? Так? Да, да. А, для батьків, ось таких дітей. Этой, кому, да, кому це дійсно потрібно. Ну що ж, я дуже дякую вам за цікаву розмову. Дійсно, проблема, над якою потрібно працювати. Потрібно не дітям працювати, а батькам потрібно працювати, щоб вирішити її, щоб не було ніяких ускладнень. Дякую вам. Я нагадую, друзі, що з нами була нейропсихолога Олена Яковенко. Ми говорили про гіперактивних дітей. Далі буде також цікаво. Ми перервемося буквально на одну хвилину.